Что за зима, Леш? Как становится сели дитка вести, ложа пела, все на улицу скорей. Месяц наш пришел весенний, ему рада детвора. За дверями нашей школы начинается игра. Муха-муха, тетатуха, пожелочная буха, муха денежку нашла, муха пошла на базар, купила самовар. Приходите, тараканы, я его всем гостю. Приходили тараканы, все стаканы выпивали, а букашки с цветашки с молоком и с кульдельком. Нынче муха, тетатуха, пожалуй, именинница. Приходили к мухе бошки, приносили ей сапожки, а сапожки непростых, жестёжки золотые. Приходила бабочка пчела, кушайте варенье, и вам не вается наше угощение. Друг какой-то паучок, старичок, муху-муху в уголок, бедную хочет убить. Цикатут. Ху погубить. Дорогие гости, спасите меня. И поила. Я поила вас. И кормила вас. Не покиньте меня, мой последний час. А пауки... Ой. Ножики, испугались, по углам сиям разбегались. А букашки тяжки под диван. Не желают. Не желают воевать. И никто. Никто из места не сдвинется. Пропадай. И пропадай, именинница.